9 августа 2024 года, аукцион Ричи Бразерс, полно спецтехники, но мы-то сюда приехали смотреть траки, поэтому вперед, будем интересоваться каскадиями 21 года от Пенски. По ходу, если успею, расскажу, что с ними так или не так. В общем, я тут с утра один, только самый первый посетитель. В отличие от Taylor и Martin, не надо даже регистрироваться. Пришел, заявился и просто без всяких документов пошел осматривать лоты.